добрый вечер. Это стихотворение для вас. Овеяна ширь от хазарских зыбей, да гладит джейхуна ветрами Туркмении. Блаженство очей моих, роза полей, поток, порожденный горами Туркмении. И тени прохлада в туркменских садах, и неры и майи пасутся в лугах. Рейхан расцветает в охрянных песках, луга изобильны цветами Туркмении. Единой семьей живут племена, для тоя расстелена скатерть одна, высокая доля отчизне дана, и тает гранит пред войсками Туркмении. Куда бы дороги туркмен ни вели, расступятся горные кряжи земли, потомкам запомнится Махтымкули, воистину станет устами Туркмении Махтымулы правый.